Надо ее еще засрать, короче. Я ее засру, и тогда будет еще больше просмотров. Поехали. Ну и хуй день, бля, просто лютая пиздец. Что? Пиздец, блядь, я влетаю с ноги тупо. Ну, в смысле, влетаешь. А, кстати, нельзя такое слово говорить. Или это... Или, типа, ну, я тупо влетаю туда. Или я просто не понял. А-а-а. На телефоне баланс. Меня любят эти клубы. Влетаю туда с ноги тупо. Так. Очередь клуб так ждет мой лимузин, мой лимузин. Мешаем гримерки со спрайтом, мой лимузин. Я осуждаю, ты что, глупый? Ты что, глупый? Ты тебе печень не жалко свою? Какой тусин, блядь, ты что нахуй? Ты что нахуй? В нулевых, блядь, ты как... Что за хуйня, блядь? Тебе печень не жалко, ты что, блядь? Ты нахуй на себя, его в себя лить нужно, пиздец. Бля, ну и текст охуенный. Очередь у клуба ждет мой лимузин. Нахуй они ждут, блядь, этот лимузин. А, сфоткаться? Ну да, логично, тогда ладно, тогда может быть. Забываешь хуйсосить. Бля, ну и хуйня. Бля, залупа. Ну, видно, запарились над текстом, работали прям долго, чтобы разнообразно звучало. Это интересно. Мне вот больше интересно, когда я песни делаю, да, и у меня там одно и то же, ну, по тексту одно и то же хуярят, все потом, ну, чё так неразнообразно? Это выпускает, который куплет просто из четырех строчек. Бля, я не ожидал, что это что-то новое. Это просто шикарная песня, запоминающиеся фразы и мелодия. Бля, есть связанный текст. Меня любят клубы, я влетаю с ноги туда тупо. Это что-то лучше, чем просто трек. Это трекище, ёпта. Бля, с релизом дошу. Боже, это просто прекрасно, блядь. Непривычно, конечно. Прекрасно, что-то с матами без них прекрасно, блядь. Даша, спасибо, просто спасибо тебе за то, что это можно песню прерывать. А, ну понятно, для аудитории. Спасибо за такую шикарную песню, блядь. Ждем больше подобных песен. И пиздец, блядь, нахуй. Ну понятно, здорово. Меня любят клубы, я влетаю туда тупо. Люди у клуба ждут мой лимузин, я пью тусин. Бля, Даша, спасибо тебе, комментарий. Даша, спасибо большое. Это не просто песня, это что-то новое. Это вышло за рамки понимания музыки, понимаешь, вот этот релиз. Даша, ты просто ты просто разрушила все свои ожидания. Это просто гениально, блядь. Музыка, бля, как у LJ в 2015 году. Ты просто, ну, разъебала все. Здорово, здорово. Это next level.